Нещодавні електронні декларації, які заповнювали чиновники, зачепили і тебе, тому що твій чоловік, Тимур Хромаєв, він як чиновник мав подати не тільки в свої статки, але й твої. Всі дізналися, що виявляється, ти гривнівий мільйонер і доларовий майже мільйонер. Порахували всі твої статки на всіх рахунках, всі прикраси, годинники, сучасне мистецтво. Як ти до цього поставилася? Діло не в тому, хто який мільйонер, а в тому, Что это надо все показать? Вот так взять и показать. То есть, вы жили, наживали, а теперь покажите. И при том, что мой муж на государственной должности всего лишь два года. И у нас совершенно точно есть объяснение тому, откуда у нас наше состояние. Мы оба занимались всю жизнь бизнесом. Я шоу бизнесом, он инвестиционным. Поэтому с точки зрения, так сказать, практической, откуда это все, к нам вопросов никаких. Мы работали, пахали и пашем, и будемо пахати далі. Тобі потрібно було зрозуміти, як правильно заповнювати цю декларацію, які саме речі в неї включати. Звісно, Кать, звісно. У нас є юристи, у нас є консультанти, нас просвітили. Ну, я писала, наверное, несколько днів, потому что я, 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 я не понимала, что как. Вот, ну, вот. все показать, все показать. Ну, вот ходила, все описывала. С другой стороны, я первый и единственный представитель шоу-бизнеса Украины, который показал свое состояние. Я призываю всех это сделать. У законе про заполнение электронной декларации что для тебя было его? Что потребно туда вносить? Ну, вот эти все сумки и вещи, пожалуй честно говоря. Но потом, когда я увидела себя, значит, свою фамилию и фамилию Тимура вот в этих всех желтых заголовках, я говорю, Тимур, началось. Он говорит, подожди, нет, мы с тобой голые боссы. По сравнению со всеми скульптурами, домами, вензелями и прочим, так сказать, имуществом. И я успокоилась, потому что это надо пережить. Сумок у меня Биркин нет, сумок дороже 100 тысяч у меня тоже нет. Я предпочитаю более демократичные марки. Ты готова морально до того, что щороку тебе запомнила запомнил эту декларацию? Мне нечего стыдиться, мне совершенно нет никакой необходимости оправдываться ни в чем. Мы заработали все честно. Мне как женщине кажется это странным, что я должна отчитываться за каждую сумку, но исключительно как женщине.